Толян, вставай. Салам алейкум, пора. Почему здесь костер? Ишь там, дайте. Нормально. Пошли, куда мы ляжешь. А ну за тебя на канал возвращать. Зачем? Я не подписывался. У нас вот третий вон актер появился. Давай, вставай. Ты куда? Ты куда? Вы сказали куда-нибудь. Я пошел в болото. Давай. Контент пошел. Поединок, кто у кого. Давай. Тут плохо видно через камеру. Есть, я выиграл. Он выиграл. Я пошел. Не надо? Ладно, тогда мы будем играть. Так, сейчас все будет. Я стараюсь. Демонстрируем тебя, Давай. Так, надо снять Сане обзор. Не зря же мы приготовили такую великолепную еду. Райское наслаждение. Баунти. Райское наслаждение. Только дошира. А приправа это точно бекон? Это лесные травы. Похоже на ЛСД. Ух, ё. Мне кажется, да, волны ловят. По-моему, там был не бекон. Ай, это ЛСД, это не бекон. На вкус как темечки. Спасибо. Ешь. У нас бумаги, да, нема будет? Да. Слушай, как контент, как вам нравится вообще канал? Мне? Ну, я, конечно, это понимаю. В этом это стараетесь. У вас заебись поют вообще. Да. Конь красивый. Ты куда? А, вы мне? Да. Траву собираю. Позвонить Серому, чтобы он позвонил Севе, чтобы Костя пришел домой. Вот это логика. Как на информатике, как будто систему составляешь. Че, как ты? Я, зашибись. Ё-моё, там Саня, конечно, фигней страдает. Я слышал. Get white, drink at your moonlight. Should look good in the moonlight.